Полет над некоторыми из районов бухты Сан-Франциско может доставить поистине незабываемое удовольствие. Словно неведомый художник раскрасил тут один участок воды за другим, красные, розовые, зеленые, голубые, множество цветов и оттенков. Причина столь необычного явления – простая соль. В созданных людьми искусственных водоемах, предназначенных для добычи соли путем выпаривания, обитают также и многочисленные водоросли. И это именно они, взаимодействуя с солью, создают столь захватывающую и разнообразную палитру. При этом, цвет воды зависит от уровня соли, чем он выше, тем более захватывающие оттенки получаются. Кроме того, на цвет воды влияет и погода, проливной дождь или сильный ветер смещают воду и водоросли, в результате чего соленые пруды приобретают не настолько насыщенный оттенок, и некоторые из них могут даже на короткое время вновь вернуть себе цвет обычной морской воды. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, не забывайте ставить лайки.